Итак, это продолжение мастер-класса камина зайки. Берем золотую красочку, губочку, делаем вот так, аккуратненько. Даем подсохнуть. А пока оно сохнет, мы сделаем облицовку. Итак, я из картона сделала две полоски. Одна 2,5 сантиметра, вторая 1 сантиметр. И разделила их всех на 2. Вот этой мы будем обклеивать здесь. А вот этой мы будем обклеивать сверху. Будем использовать клей Момент Кристалл. У нас было по две полоски с разной шириной. Здесь я с одной вырезала 2 раза 10 сантиметров, а с другой такой же толщиной полосочки 2 раза вот эти 5,5 у меня получилось. Я делаю точно так же. Далее мы клеим вот эти огонечки. Сначала самые большие, потом чуть-чуть поменьше, еще меньше, и еще чуть-чуть поменьше, и еще немного. И заканчиваем. Вот такой огонечек у нас разгорелся. Далее нарезаем пенопласт. И скругляем края. Продолжение в следующем ролике. Всем привет-привет. Вот так вот мы должны закруглить края. Все. Вот так у нас должно получиться. Откладываем. Далее берем эти палочки и красим белым. Лучше акрилом, но я взяла гуашь, потому что у меня акрила просто не нашлось. Потом можно вот это вот оставлять, потом мы будем все равно это докрашивать. Далее. На второй раз можно не красить. Сначала с одной стороны, потом с другой. Я все-таки нашла акрил. Вот. И кисточкой все покрасила с двух сторон. Осталось подождать, когда оно подсохнет, и начнем делать. В итоге мне показалось, что лучше еще с другой стороны камина покрасить белым, потому что, вдруг там переставлять придется или что-то в этом роде. А также с помощью этой стенки можно будет поставить просто посередине комнаты. И будет вообще прикольно. Продолжение. Берем самый толстый и делаем вот так клеем монет. Вот так у меня получается. Вот такой вот коробочек у нас должен получиться. Потом все швы мы будем проделывать также белым акрилом. Делаем вот это вот штучки. Только здесь и здесь. Вот это пока что не нужно. Вот так вот. Осталось вот это вот сделать. Мы отсюда отрезаем по сантиметру с каждого бока. И здесь вот. Вот так у нас должно получиться. И даем подсохнуть. После чего берем эти штучечки, вот так вот обклеиваем. Все. Берем тонкий двухсторонний скотч, который мы использовали при отделке задней части. Отделаем и вот так вот крепим. Примерно вот так. Вот так. Так, вот что у меня получается. Я наклеила вот эти штучечки и покрасила на второй раз. Дальше мы берем акрил серебряный. И губочкой делаем так же, как там золотым. Вот так вот. Дальше мы берем серебряную краску и чуть-чуть вот так вот делаем нашему каминчику. Кстати, вот так вот у меня получилось. И с боков здесь вот тоже. Вот так вот у меня получилось. Подписывайся, чтобы узнавать еще что-то новое. И обязательно поставь лайк и напиши комментарий.